Соперник, как я вижу, не, ну, не играет э, ключевую роль, а играет выбор песен, насколько она удобна будет мне. Подождите, подождите, бридж, мы да. оставим. Сейчас, вот у меня Слушайте. на полтона, а вот Это на, тон. Это на я тон. тон классно было внизу. Так Я не поняла. Как? Ну Вы же говорите, что вам вы высоко петь? Послушайте, ну, можно, можно, я разрешу вас ваш спор. Мы будем петь так, как сейчас. Нет! мы считаем себя дуэт скромных красавчиков. Ну, симпатичных, нормальных, молодых людей, вот, не женатых. Не женатых. Не женатых. Я одного не понимаю. Почему вот все мои друзья, когда смотрят эту передачу, говорят, а, так у тебя близнецы в команде. Ты говоришь, даже братец. не двойняшки мне. Бывает такое, чем дольше общаешься с человеком, тем больше становишься на него похож. Это как и в семье. Хозяин и его собака. Отлично. Хороший. А сколько вы уже вместе? Сколько лет? Семь, наверное. Нет, меньше. Шесть. Шесть лет. Так что, как будем валить Селянского? Ну что валить? Думаю, он предлагает, давайте, говорит, надо главное классно сделать песню нам. Он говорит, поехали сейчас купим коньяка и будем репетировать всю ночь в этом. Не знаю, он что-то задумал, наверное. Парни, мне очень хочется, чтобы вы классно спели и чтобы вы победили. Я занимался спортом, я понимаю, что такое дух соревнований. Я занимался армрестлингом и когда занимался, я был там, ну, чемпионом области, самым спевучим, да, чемпионом области. А тут интересно, что батлы проводятся вот именно в вокале. Вы рассыпаетесь, разваливаетесь. Больше контроля. Потому что, ну, просто облажаемся тогда. Вы уже зрозуміли слабки места вашего соперника. Он обычно не держит в печени вот удар и вот. Правий, правий, да, правий, у нього не сильний. А вокально. Ви розумієте, а, вокально? де ви його вдвох можете обійти вокально? Он дуже достойно пойоти і у нас, якби как бы, в принципі, нормально виходить. Ми нам гарса, ми на рівні. Те, що ви дует, це ваш плюс чи мінус? Ну э, дует, не так уже легко на самом деле. Якщо я, наприклад, там не там вступлю, то пострадаємо ми оба. Хлопці давно звикли до сцени, але їхній суперник звик іти на пролом. Шесть лет на сцене, как бы, когда публика просто стоит, ну, совсем волнения практически нет. А когда это конкурс, когда тебя оценивают, сразу как-то по-другому, сразу начинает сердце колотить. А есть волнение, потому что на самом деле серьезная песня, нужно ее серьезно спеть. Фраза «Кто кого» обретает сейчас особый смысл. Единственный дуэт на нашем проекте. Парни ради голоса Украины, лишившие без музыкального сопровождения рэпера Потапа. Двое против одного: Юрий Гаюр и Михаил Бусин. вокалист, для которого в жизни, как говорит он сам, вообще нет преград. Певец силой воли, пробивающий стены, настойчивый, непреклонный, а еще он Дмитрий Селянский! Не зная правды, он просто шел за ней, Убивая навсегда свою мечту. пытался все сказать ей, как сейчас, никого не пропуская никогда. Слова вода. Просто музыкально. И Просто не музыкально. Точно. Своей душе, где кусочки льда. А ты летел на свет, я тут радно возвращаюсь в пустоту. Их уже в финале. Дима Миша Юра действительно молодцы. Еще большое спасибо Диане Арбериной за то, что эта песня прозвучала в нашем ринге. Замечательно. Изначально это был дуэт, но мне кажется, что на три голоса она звучит еще лучше. Миша и Юра могли вдвоем накинуться на Диму, но они настолько органично звучали втроем, что сейчас, Диана, вам придется принимать, возможно, самое сложное решение. Ваш голос, голос вашего тренера прозвучит последним, а начнет экзекуцию Александр Пономарев. Супер классно, молодцы, вы заспевали просто бомбезно. И мне сподобалось все. І, і дует Міша з Юрою, там де є земляк мій, і, звичайно, Дмитро. Я навіть згадав перший сезон, коли в мене в команді були е, сестри е, близнюки е, Анна Марія Панасюк, і з ними співала е, Даша Мінієва. І так само вони стали сестри по боках, а Даша по центру. Тоді перемогла е, Даша, тобто та, яка стояла по центру. Але сестри Анна і Марія були дуже потужні. І зараз я розумію в принципі при, приблизно результати, як, як людина, професіонал, що хто краще співав, хто гірше. Але хочу підтримати якраз дует зараз. Дякую Олександру Пономарьову. Валерія, Ваш кабідарій слідчий. Меня на первом проекте не было, поэтому для меня это вот в новиночку увидеть троих на ринге, поющих. Я не считаю сейчас вот девушку, которая танцевала с цыганами. Вот. А, до того, как они начали петь, я подумала, что, наверное, справедливости ради, вот а, дам свой голос а, тому, кто будет петь один, Дмитрию. Потом, когда они а, эту песню допели, я думаю, знаете, вот Дмитрий даже в моей какой-то дополнительной поддержке не нуждается. У него такой мощный, плотный голос, он один за двоих справляется легко. Вот, поэтому это даже не бонус, это просто я отдаю свой голос Дмитрию. Спасибо, Валерия. Олег Скрипка, Аня Лорак. Оцените выступление этого 3 О. Скажи, будь ласка. Я могу сказать просто, что вышло трое э, хлопцев, да? Дуэт 2 на одного. І переживаєш, ти вже зразу думаєш, як же він один. Ну, це а він не взяв, чесно, да. Да, це власне... не чесно, в принципі, да? так по пиццанячому. Просто коли бачиш, і Дмитро просто, просто їх зіштовхнув своїм голосом зі сцени. Взагалі змив у вас змив. Просто у вас не повторює Дмитро. Да, голос, так. тембр голосу. Я просто вас вітаю, тому що ви дуже талановита людина. Дякую, а я як фізик-математик, я скажу у вас. Спектр одного голосу по спектру він ширше, ніж два голоси хлопців. От просто так, ну, якщо подивитися на оссилографі, тембрально. Так що ми, ми одноголосно за вас. Два голоси за вас. Спасибо, Олег. Діана. Ваш внутрішній осцилограф зараз має підказати рішення: один чи двоє. Время позднее, не хочеться тріпати язиком. Мне не нравится, как Дима Селянский себя собирает. Ты очень плохо это сегодня сделал, но голосом, конечно, парней ты сегодня снес. И если говорить вообще о номере, то это один из самых лучших номеров сегодня в команде. Вы перестали орать, вы классно пели. Это действительно было здорово. А я даже думала, что это будет меньший результат. И мне очень сложно сделать выбор. В нашей команде Селянского зовут Бешеный. Ну, потому что он бешеный. В общем, я думаю, что вы в этом еще убедитесь. Дима идет дальше. бешеному Дмитрию Селянскому! <плодисменты> Спасибо. Молодцы, ребятушки, красавчики. Да, красавчики. Ребята, я чувствую, я чувствую. Это, отлично. Спасибо. Браво, ну, Мне очень, браво. Браво. Ну когда я начал петь, меня не было вообще в мониторах, я появился Ну это да такие век. технические, знаете, вот. после боя кулаками не машут и победителей не судят Дима классный, Дима очень парень. хороший парень, в общем, голосуйте за него да. Все, Спасибо. всем пока, счастливо Моя семья селянских. Жаль, что ребята покинули проект. Сружились очень сильно. Вы рады, Тоже что. Очень рады. Очень. Спасибо. Спасибо. Небольшой приводит после Дякую. Да. Дякую. Профессиональные боксеры после поединка должны пожать друг другу руки и пожать руку тренера. Уж не знаю, хватит ли духу некоторым нашим участникам после сегодняшних вокальных поединков на этом. Принять свое поражение и порадоваться за соперника. Не пропустите на следующей неделе. Битва один на один. Это большая конкуренция. Это большая борьба. Девица наступной недели на «Голосе краины». Він пішов з проекту, щоб за місяць повернутися. Чи піде він знову? Тепер уже назавжди. Приложу максимальне усілля, щоб побіді вона змогла пережити удари долі. Чи готова улюблениця тренерів до вокального нокауту? Але ну, пішов з питання. Я вже пережила. Тому... З ким доведеться мірятися вокалом Олександрові Воєвуцькому. Чесно говоря, я вже інший вибір. Перші серйозні скандали. Непонятно ні, ніхрена. сльози учасників та вологі очі тренерів. Прости, пожалуйста. Конкурсантів лишається дедалі менше. З ким ще попрощаються тренери. Сьогодні я віддам свій голос за тебе. Хто зробить наступний крок до контракту з Юніверсал? Ти можеш зробити велику кар'єру. Я за тебе. Відповідь за тиждень. Вокальні поєдинки тривають.